Мне вот, Сейчас становится смешно. Здравствуйте. Здорово, здорово, казачки. Вы полковник? Так, да какой полковник? Рыбак я обычный, обычный рыбак. Сапоги у меня еще. А похоже на полковника. Да, похоже, зараза. Полюсь все время. Ну, что ж сделаешь? Ну, случайно, не генерал-полковник в, в разведку, в разведку меня не возьмут. Какой же я могу быть, генерал-полковник ФСБ? Какой же я могу быть даже чертовой матери-лейтенанта ФСБ, если вы меня сразу а? раскусываете? Ну, разве это возможно? Не, пацаны, так не работает. У нас должны быть все такие, что на улице встретишь и не заметишь, а потом раз и ты уже в тюрьме или на допросе. Вот так должно это работать. А когда вы сходу говорите полковник, еще и в звание меня повышаете, тут совсем рыбак, я обычный рыбак. Вот вы как человек постарше, как ну советуете идти в ФСБ, у меня просто мысли в ФСБ пойти. С повинной иди, не сомневайся. Но если сотворил что-то против Родины, если сотворил что-то против Родины, обязательно нужно признаться, потому что чистосердечное признание, так сказать, смягчает вину и сокращает наказание. Наказание, правда, не сокращает, вроде Ну а так, тут приходишь, говоришь, признаю свою вину, меру, степень, глубину. А там смотришь и до полковника дослужишься. Не надо переключать. О, полковника нам я не переключал, я этот убрал. Какая-то херня на телефоне. А тебе сколько лет? Блин, по-любому. По-любому вот при погонах. По-любому при погонах. А тебе сколько лет? Мне 20. 20? А образование у тебя какое? Образование у меня один из классов. У я в армию пошел. Ну, год, год отработал сначала. Просто так, права там, не права, а потом в армию пошел. Ты сейчас в армии? Нет, а какая у тебя военно-учетная специальность? Мне страшно вам. Мне страшно вам говорить. Муж. Да, да нет ты, ты что? Понимаешь? Я же мы же с тобой на одной, так сказать, стороне, если так можно выразиться, медаль. Или награда, или ордена. Бог его знает. Какая да, у тебя военно-учетная да, военно специальность? Это что значит? Ну ты же в армии служил. Какая? У тебя в военном билете написано военно учетная специальность. ВУЗ. Так называемые. <мес> как же, что ты собираешься в, ФС... в ФСБ служить, а? Блин, просто посрали меня. Да, не я, кстати говоря, не слышу, что твои друзья говорят. Может, это было бы и мне смешно, но я их почти не слышу. А я ничего не говорю. Да, не -не, не молчал, т. да т. Т. ты т. Ты ушел, да? В несознанку пошел, да? Да, я просто слушаю, наблюдаю. Я понял тебя. Нет, да если вот честно, вы при, при погонах. Ну, у нас а... э, на службе все при погонах. У нас не берут вольняшек. У нас рыбаки, у нас рыбаки все при погонах. Клев, мне нравится, понял? Мне нравится ваша дикция, ваш диалект, ваше общение. Диалект у меня ровно такой же, как и у тебя. В Белгороде говорят, ровно так же, как и в Ростове. У нас одинаковый с тобой диалект. Вы с Ростова? Нет, это вы с Ростова, а я с Белгорода. Мы не с Ростова. Ну, бывает, конечно. Ну, Краснодар, возможно. Краснодарский край. Ну, манера разговаривать у нас одинаковая с вами. Это так называемый у нас в стране южно-русский говор. Это же сразу легко определяется. Ну да. И фамилия у тебя, небось, на НК заканчивается, да? На, на что? НК. Как? НК. Ну, Коваленко, Коноваленко. А? Нет. Не попал? Ну, значит, плохой рыбак. Вы меня пробиваете? Видишь, плохой рыбак. Вы меня пробиваете? Не-не, ну зачем мне это? Ну, если бы ты. Понимаешь, если бы ты не хотел эти родину защищать, служить родине, то имело бы смысл тебя пробивать. А так я вижу, что человек во всех отношениях положительный. Родину любишь, хочешь в ФСБ пойти служить. Или это за деньги? Да нет, какие деньги. Ну, за родину, правильно. Больше. Ну, больше, да. У меня просто дядя тоже полковник ФСБ у -у -у. в Дагестане только. Почему тоже? Я ж рабак нет, тоже, в смысле, потому что я хочу. А, я понял, <laughs> понял. Или тоже хочешь стать полковником? Ну, логично, в принципе, да, согласен. Ну, блин, полковником хотелось бы, конечно. Ну, дядя полковник есть, ты же знаешь нашу систему. Она ну, посторонних не любит. Конечно, это называется кумовством, но у нас это приветствуется в данном случае, так сказать, семейственность. Да. Династия да. семейная. А почему в Дагестане, почему не в Краснодаре? Ну в Дагестане, потому что он вырос там, не знаю. У тебя дядя дагестанец? Ну житель да. Дагестана, аварец или лезгин, да? Да. Так ты тоже аварец, аварец или аварец? аварец, да. аварец. Даргинец. Дар... Даргинец, да? Даргинец. А так ты тоже даргинец, да? Да, да. Я понял. Родной язык знаешь? Нет. Это очень для плохо. В деревне вырос в Пермском крае. Это очень плохо, надо бы знать. Но ну, если работать на земле Дагестана, надо бы знать и хоть один из языков, сколько там, их больше ста коренных народов. Это было бы очень желательно. Потому что это же горячие места это нашей как страны. Это по дядька, для рыбаков. Ну, рыбак, как, как бы рыба ловила себя, бы был тупой. Блин, я тебе говорю, по-любому вот здесь. По -любому, это, даже, это, даже не, это даже не МВД, это не военный, это по-любому ФСБ. Почему не военный? Военный. Военный рыбак. У нас военно рыбацкая флотилия. На дону. Теклы. текла деньги, рада.